Моя тема прогнозування результатів спортивних змагань. Ціль завдання було створити нейронну мережу, обучити її і вивести результат, який ми отримаємо. Вхідні та вихідні дані взяті з інтернету по 11 турам української ліги по хокею. Ми збираємося вивести 12-й тур, якого в базі даних немає, і перевірити, наскільки вона, наскільки вона правильно е, передугадує виграння або проіграні ігри. Тобто ми бачимо, що Кривбас повинен перемогти в Києва, Бас повинен програти Донбасу і Кременчук повинен виграти. Харкова. Перепрошую, ці дані вам вже відомі? Мені так, а в програмі ні. А, будь ласка, доведіть, що ці дані в вашій програмі невідомі. Ні. У який спосіб ви це зробите? Як я доведу, що вони не Так. А може ви їх вже наперед задали там. Покажіть ваші вихідні дані. У мене вихідні дані на ноутбуці. На ноутбуці? Так, да, не на ну, то есть на другому буці. Ваше програмне забезпечення тут? Нет. Ні. Будь ласка, програмне забезпечення і передивляємося. Вам потрібно скопіювати? А, так да. ну, вот, тоже. то Ты можешь даже не а оставить как в Ой, я уже наверное. Не, так и краще скопировать. þetta <laughs> er Ось це дані, які ми вводимо на вхід, ага. і як ми можемо побачити. Будь ласка, розшифруйте, яким чином вони закодовані у вас? Так, да, вони закодовані таким чином, що перша цифра це номер туру, друга цифра це перша команда, а третя цифра це друга команда. Загальна кількість команд у вас скільки? Шість. Числа від 1 до 6. Да. Що вони означають? Вони рівні назвам команд. О, конкретніше. Наприклад, 4 це яка команда? 4 це команда Кременчук, 3 це команда Кривий Ріг, 1 – це команда Барс. Mm -hmm. У мене так. Да, В ну, інтернеті користувача все понятно, написано. Тоді, будь ласка, ваш інтерфейс. Новый вам тут? можно нам тут поговорить. Сигнал пошел. <coughs> Так вот, или ось, интерфейс користувача, якому пользователь може вести нову туру и выбрать две команды, которые будут играть между собой. Что ж, давайте попробуем. Данные по украинской хоккейной лиге у кого-то есть? У меня есть данные. Нет, не вы у нас тот человек, который может что-то фальсифицировать. Вот. Из интернета Из интернета? Mm -hmm. Ну ладно э, Хочу видеть второй тур так. Итак, во втором туре у вас э, Я вижу игра Витязь Харьков и Донбасс, да, Донбасс. Э, Кто победил? Донбасс победил Отлично, итак, тур номер два Тур второй Команда «Витязь» против «Донбасса». Нет, наоборот сделаем. «Донбасс» против «Витязя». Меняем местами. «Донбасс» против «Витязя». Итак, команда 1 победила с вероятностью 0,99. Команда 1 это какая? Донбасс. «Донбасс». Теперь меняем местами две команды. «Витязь» с «Донбассом». Пробуем. Вот Тут получается минус 10 минус 7 степени. Получается, что команда «Витязь» пробрала команде Данполс. А, значит, да, но сообщение у вас, что команда, значит, тогда, наверное, стоит делать дополнительный анализ, потому что говорить пользователю, что команда такая победила с вероятностью 0. Лучше сказать, что команда, наверное, проиграла. Ну да. Хорошо. Есть у вас в таблице вариант, где ничья? Да. Покажите, пожалуйста, по таблице. Кривбас Кременчук в каком туре? В туре. Пожалуйста, в первый тур Кривбас Кременчук. Так, значит, команда 1 проиграла, да? Да. Так вы говорили ничья. Ну там ничья, да. А, <свистит> а, а, а система, думаю, еще <свистит> а, в в Ага. Понятно. Хорошо. Значит, вы говорили, что можете предсказать 12-й тур, да? Да. Коллеги, 12 тур кто-нибудь вы видите? И давайте проверим матчи 12-го тура. А, нет, он, он по-моему, уже был. А, да. Украинская хоккейная лига, 12-й тур. Пожалуйста. В файле данные явно за 11-й тур были. Да, по 11-й тур. В 12-м туре... Так, ага, Кривбас победил, соответственно. Донбасс победил, Кременчук победил. Отлично. Кривбас с Generals. Давайте. И тур у нас будет 12. Кривбас. Так, кто победил? Тут вы напали, что проиграл. проиграл. Хорошо. То есть первое предсказание. Отлично. Ваша ставка бита. Вторая команда какая там играла пара? Белый Барс с кем? С, Донбасс. с Донбассом. Поехали. Белый Барс с Донбассом. Должен выиграть Донбасс. Да, Белый Барс проиграл. А, а поменяйте местами Барс с Донбассом. Хочу увидеть, выиграл и с какой вероятностью. Так. Да. О, хорошо. И последняя какая там? Витязь. Кременчук с Витязем. Первый Кременчук, второй Витязь. Угу. Кременчук. Угу. Кременчук, за Теперь давайте мы посмотрим горизонт прогноза вашей программы. У вас было 11 тур, да. вы 12 тур. Да. Давайте 13 тур. Донбасс с Кривбасом. 15. Да. Донбасс, Донбасс. Uh -huh. Тур 13. Должен кто победить? Донбасс, да? Зверо 92%. Отлично. Дальше по турам. То есть по 11 турам мы уже можем предположить как минимум 1 13. -ю. Хочу... Сколько там туров максимально у вас? 18 тур есть? 26 есть. 28 -й есть. давайте 18 хотя бы возьмем. В 18 какая у нас команда наиболее интересная? О, Кривбас с Барсом. В 18 туре. Барс против Кривбаса. Да. И Барс проиграет. Барс проиграет. Покажите, что Кривбас выиграет. Поменяйте их местами. вероятностью какой? 35%. процентов. Э, то есть получается, что здесь уже предсказывает неверно. То есть барс скорее проиграет, но не факт, что кривбас выиграет. Mm -hmm. Хорошо. Эм, а давайте посмотрим, как в 18-м туре Кривбас сыграет. Нет, сколько всего туров? 28. Э, пожалуйста, меня интересует 52-й тур, в котором Кривбас играет против Кривбаса. Да, да, в 52-м туре. И проиграет? Как Поменяйте тур, например, на четвертый. Тут ноль. С меньшей вероятностью проиграет. Кривбаса проигрывает. Ну что ж, вы видите, что команда сама собой не играет, это абсолютно неадекватно как. Дальше уже на 18-м туре все еще показывает, по крайней мере, проигрывающие вероятности хорошее делает, но вероятность выигрыша все время падает и падает. То есть... Но 11 туров вполне достаточно, чтобы прогнозировать 12 и 13. Если бы вы делали ставки, сколько бы у вас выиграло по 12 туру, сколько бы вы проиграли? выиграла, одна проиграла. И как, это было бы экономически выгодно? Да, это было бы выгодно. Хорошо. Так. Вопросы, пожалуйста. О, Ваш... нет. вопросы, тесты и так далее. Прошу. А дальнейшее применение есть Ну конечно есть. Увеличение количества туров на обучении. И тогда вы можете прогнозировать более точно и более поздно туры. Только хоккей? Не можно использовать любые виды спорта. А какие, какие ограничения? Вообще совершенно любой? Ну тут должны быть две команды и туры. И знать, перемогу, или сколько вам нужно туров было для того, чтобы начать нормально прогнозировать, сколько минимум туров нужно сыграть? Ну, минимум. Угу. Ну вот вы взяли 11, да, и по ним 12. Да. Почему вы взяли 11? Почему не 5? Почему не 7? Ну потому что чем больше туров, тем меньше точность будет в то есть получается, что из 20, всего 28 туров, да. вы как человек, который желает, например, быть, сыграть в спорт прогноз, да. должны ждать где-то как минимум половины пока пройдет туров, чтобы давать относительно точное, так? Для того, чтобы было точно, так, но можно брать и за прошлые годы. А, за прошлые годы, да? Какое условие обязательно должно быть выполнено, чтобы взять за прошлые годы? Вот у вас сколько сейчас команд играет? Шесть. шесть. А в прошлом сезоне а, сколько было? Да, должно быть условие, что тоже, тоже будет шесть команд. И те же самые? Да, и те же самые. Угу. Выполняется ли это условие в системе, когда есть несколько лиг и переход команд между лигами? Нет, не выполняется. Следовательно, это будет гарантированно работать только на одном сезоне. На Хорошо, выяснили э, пределы применимости. Спасибо. Так, прошу, кто следующий?